поздравляю всех с Днем Победы. Желаю счастья и здоровья, чтобы все были счастливы. Хочу поздравить всех с праздником великим, с 9 мая. Передать привет всем, кого я знаю, сослуживцам. Самое главное, Гриша Топчев, Барнаул, Леха Светиков, Андрюха, Серый-Белый. Всем привет, с праздником, нашим дедам. Здоровья, счастья, исполнения всех желаний. Всех с праздником, народ! Поздравляю всех с 9 мая. Желаю счастья, любви вам и чтобы у вас у всех было хорошее здоровье. В этот прекрасный, самый великий праздник, великий день хочу поздравить всех ветеранов Великой Отечественной войны, ветеранов локальных войн, пожелать здоровья. Главное здоровье, счастье, удачи, чтобы нас, наши потомки, уважали и любили, и понимали. Чтобы не было таких моментов, то, что происходит сейчас на Украине или в других бывших нам братских республиках. Вот. Поздравляю весь советский народ, всю Россию, ближние и дальние зарубежья. Удачи вам и счастья. Спасибо всем ветеранам за то, что вы нам сделали такую хорошую жизнь. Это было прекрасно. Вы своей душой дали нам эту жизнь. Спасибо вам большое. Передаю привет всем моим родственникам, бабушке, дедушке, сестре и брату.